ты же сказала, что устала. Мы готовы начать все сначала. И даже записала в своем ежедневнике, о как, о нашей встрече в ближайший вечер. Это там, где в окно всегда ветер. На какой улице? Мневники. Горькая правда пронзила мозги, как копье. Но ничто не меняет сознание твое. Ты опять, ё-моё, не сказала ё-ё-ё. Говорить надо мневники. Ё-ё, мневники. Хоть верхние, хоть нижние, мневники. Иди учи букву ё, а потом звони мне или мню.